Акция «Без слов» проходит по всей территории Донецкой Народной Республики в память о погибших воинах. Именно без слов мы возлагаем цветы к монументам защитников нашей Родины. Без слов мы отдаем дань уважения тем людям, которые отдали свои жизни, защищая наш край. Жди меня, и я вернусь, всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. В Зугрессе акция прошла у памятника Герою Советского Союза Евгению Олехновичу. В ней приняли участие местные жители, которые чтят память своих предков и никогда не забывают о тех подвигах, которые совершили наши прадеды. Деревья, солнце светит, цветут тюльпаны, резеда, но не всегда на свете дети живут счастливо, не всегда. И чтоб земля благоухала, смеялись дети и росли. Одних желаний наших мало, нам нужно мир сберечь начало для всех людей, для всей земли. В завершении мероприятия присутствующие почтили память погибших героев Великой Отечественной войны минутой молчания, а затем возложили цветы к подножию городских монументов. Алина Черняева, Новороссия ТВ.